Как сэкономить на натяжном потолке? Когда плиточник укладывает плитку в санузле, не нужно выкладывать его до бетонного потолка. Выкладываем примерно на 10 см ниже, а место между плиткой и плитой перекрытия просто штукатурим. Таким образом, чтобы закрепить потолочный профиль. И тогда не придется сверлить вашу плитку. Как раз за эту работу обычно берут много денег, то есть за каждое отверстие. И крепят этот профиль к штукатурке. Работа идет намного быстрее, и вы сэкономите на этом деньги.